Вообще у нас есть специалист Кулясов Григорий, который занимается именно актуальными вопросами храпа, но я могу рассказать общий принцип, как это работает. В результате снижения высоты нижнего отдела лица в окклюзию, в жевание включается мышца. И эти мышцы в момент своего тонуса, гипертонуса, сужают просвет гортани и возникает храп. Поэтому если отматывать это обратно, то будет логично сделать какую-нибудь размыкающую капу, любую релаксирующую шину, которая будет размыкать окклюзию, то есть будет размыкать смыкание. Она будет не давать смыкаться зубам верхней и нижней челюсти. В результате этого мышцы будут расслабляться, а если у этой шины запрограммировать в нее некоторый наклон, то храп будет потихонечку уходить достаточно быстро, то есть буквально через, может быть, сутки у человека уходит храп. Главное разобрать этиологию храпа. Если это вызвано в результате стоматологии, то тогда мы можем помочь. Если это комплексный подход, тогда мы общаемся с сомнологами. Это специальные специалисты, которые занимаются лечением храпа. То есть такая общая проблема, в которой участвуют и стоматологи, и сомнологи, и терапевты. Здесь еще очень важно давление, лишний вес, такие параметры смотреть. Причина возникновения храпа. Никак, он должен прийти к врачу. Да, он должен прийти к врачу, и он может прийти к нам. Мы можем направить его сделать некоторые исследования в специальном институте, который занимается решением этих проблем. Они нам дадут некоторые данные, и тогда мы сможем понять. Причина возникновения храпа связана, например, с хроническими заболеваниями или со снижением высоты нижнего отдела лица.